Ой. Я и закрою. Баба Алиса, я собираюсь к тебе. И самолет у тебя на щеке, да? Да, и у меня самолет уже на щеке. Мам, ну сделай. Что сделать? Хлеб с маслом, огурчик и вязанку. Да, кто на ночь ест такие бутерброды? А как же фигура Какая? твоя? Эта маленькая красивая солонка была приделана на бутылку с текилой. И мне ее подарили. Солонка есть, текила нет. Жаль.